Всем привет! Сегодня я буду играть в Майнкрафт. Буду строить деревню свою. Так, для домов жителей нам понадобятся эти доски и дерево. Где оно? Где? Вот. Так. Да, дуб. Нам нужен дуб. И так. И эти дверки. Вот. Так. Забыла про ступени. Вот. Ой. Так. И стекла. Можно строить так. Я, конечно, не помню, сколько надо высоту дуб, поэтому ставлю где-то 5. Раз, два, три, 4, 5. Так, раз, 3, 4. Так, раз, два, 3, 4. Нет, этого мало. Вот так. Это уже много. Так. Ой. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Так. 2, 3, 4. Да. И также с этого. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, 3, 4, 4, 5. Переборщила. Так. И последние. Где-то, да? Нет. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, 3, 4. Или тут 4. Стоп. Так. Стоп. Раз, два, 3. Так, промахнулись. Ну ладно. Так. И вот так. Вот так вот. Так. Теперь. Так. Где у нас тут дверка будет? Тут, наверное. Или 2, или 3. Ой. 2 или 1. Так. Все. Так. И ступеньки. Так. Пол. Так. Так. Вот. И окошки. Так. Так и так. Все.
Так, так, так. Колодец тут тоже будет, наверное. Не знаю, построили его колодец. Так, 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 ой, так. Блин, мне же еще надо точно голем или как-то. Но навряд ли тут будут мобы, потому что я сделала такую карту, что тут не могут спамиться всякие мобы. Так, так. Первый дом. Так. Крыша. Как я крышу буду делать? Она же у меня дурацкая. Наверное, получится. Так. Не, ну похоже. Но мало. Похоже на дом жителя. Ладно. Крыша. Так. Ой. Блин. Так что ли? Мне надо строить или как? Я вернусь, как только сделаю крышу. Через 300 миллионов. Ой. Через 300 миллионов лет я достроила крышу. Построила. Точнее. Вот. Ну, у меня, как всегда, все идет не по плану. Извиняюсь. Так. Да. Так. И вот. Все. Но если я заспавню хоть одного жителя, так, то он 100% уйдет на другой край земли. Так, вот, кажется. Так, все тут. Так, ну ой. Здрасте. Вот такой вид. Понял, принял, обработал. Ладно, иди отсюда. Тут это не твой дом. Давай. Он еще не достроил. Ну, что встал? Кыш. Так, либо я достаю алмазный меч и... Либо ты уходишь. О. Куда? Ага, то есть ты него далеко не отойдешь. Да? Куда? Ты потеряешься. Давай, ближе к дому. Давай. Так, ладно, гуляй, а я пока что. Так, я пока что тут все обустрою. Ну, во-первых, тут не должно быть факел. Короче, фонариков.
потому что я не... Ну, я делала, чтобы всегда был день, и поэтому не надо тут ничего, в принципе. Ну, так, ну, блин. Если только кровать, так, и сундук, а и печка. Ой. Так, нет, другую, вот эту. И, так, и, так, и сундук. Так, сундук. Вот этот. Или лучше бочку. О, и сундук края. Ну, я хотела бы просто, потому что, ну, как бы в обычной деревне такого нет, что есть там сундук края. Или есть, я не помню. Так. Блин, печка. Печка. Так. Все. Так. Теперь мы будем строить колодец. Но это будет во второй части строю деревню. Вот. Ну и поэтому, если вы хотите, чтобы была прода строительства деревни, то давайте наберем хотя бы 2 лайка. Ну а на этом все. Всем пока.